Доброго ранку, вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Ми продовжуємо говорити про вибори президента 2014 і про ситуацію в Донбасі та на Луганщині. Ми будемо говорити далі із народним депутатом від партії регіонів Оленою Бондаренко. Пані Олена, доброго ранку. Навіть попри Добре. день народження ви до нас так рано завітали і рада вас привітати сьогодні. Добре, що знайшли для нас час. От скажіть, будь ласка, нещодавно в одному стиле ефірі ви сказали, що навіть після проведення президентських виборів шанси на перезавантаження країни. Это она ведь зависит от того, кто победит. Ситуация такова, что на этих выборах Восток президента не выбирал, а это значит фактически, чтобы вам не говорили, моя личная точка зрения, этот президент был назначен. Угу. И э, каким образом такая ситуация э, улучшит? взаимоотношения между центром центральной э, украинской властью и востоком ну, я не вижу совершенно никаких шансов я сама не голосовала в этот раз удивительно для меня потому что я практически каждые выборы несмотря на очереди не очереди, личные какие-то дела или семейные задачи я старалась идти и голосовать в этот раз я поняла, что выборы нечестные Равенства позиций у кандидатов совершенно не было. Вот почему некоторые из них просто под угрозами физической расправы снимались с выборной гонки. И эта выборная кампания для меня прошла впервые под большим знаком печали. Гибнут люди. Это мои земляки. Эти люди не верят в то, что кто-либо из вновь избранных или назначенных, что будет точнее, способен решить их проблемы. Тот же господин Порошенко, который сейчас так лучезарно улыбался нам с вами с экранов, когда его спросили о том, каким образом он будет решать задачи и проблемы на Востоке, будучи в Берлине, с совершенно перекошенным от злобы лицом, зачем-то сказал, что эти люди понимают только язык силы шла, да, У меня вопрос. В да, совершенно верно. Только почему-то лицо от злобы перекашивает у этого человека. И я не понимаю, как он может сначала говорить одно, потом он говорит другое. По сути, я так понимаю, что такие, как господин Ерема, который также был приведен во власть господином Порошенко, сам Порошенко и вся его команда будут продолжать э, тот же самый диалог с помощью зениток, автоматов, с помощью танков на территории восточных областей Украины. Это точно не мирное разрешение конфликта, это точно не примирение Украины, это точно не ее разрешение. Более того, если вы сегодня уже способны будете глянуть по украинским сайтам ситуацию, вы увидите, начинают качать тему о вступлении Украины в НАТО. У ну, вас на тебя тема выронала уже достаточно давно. Ну, зачем? Да? Ну, это же дополнительный вообще повод для э, того, чтобы просто нагнетать ситуацию на геополитической арене. Вы что, не понимаете, что Украина на нынешний момент э, по сути стала заложницей амбиций двух огромных государств. Это Соединенные Штаты Америки и Россия. Россия за то, чтобы у нее подграничник не было довольно опасной территории Соединенные Штаты Америки для того чтобы создать проблемы России здесь по сути поставили марионеточное правительство в Украине неужели кому-то это непонятно есть ваша позиция такая что сейчас тема о позаблоковости Украины ключевая для того чтобы она есть спасение для Украины в этой ситуации нас будут рвать и дальше на части две страны, как в песочнице, два капризных ребенка, медведя между собой, да, пока каждый из них что-то свое не получит. а ключевые такие кроки, которые вы бачите, потребнее для врегулирования ситуации на Донбассе и для того, чтобы ввести Адекватный и мирный все-таки диалог, вот где ваша порада тут? А, ничего придумывать не нужно, Восток уже давно сказал свое слово, он хочет независимости экономической, пусть он ее получит. Он хочет гуманитарной независимости, в том числе и в языковом вопросе, пусть он ее получит. Те люди, которых сейчас обзывают бандитами, террористами, сепаратистами и так далее, на самом деле это большая часть мирные работящие люди, которые воспитывают, растят детей, хотят мирного неба над головой, но они не хотят, чтобы в их монастырь приходили с чужим уставом и заставляли их говорить на каком-то языке, который является государственным, но не родным. А, одевать какую-то одежду, которая, возможно, им и не нравится. А, их почему-то заставляют Родину любить так, как кто-то другой видит. Слушайте, ребята, мы все разные, но у нас права должны быть одинаковыми. Но, влажно, Когда мы начинаем войска, делить конечно... кого-то на патриотов и не патриотов, на правильных и неправильных это первый путь к гражданской войне. Сейчас она идет на востоке. Ну, власне, не дай Бог, що щоб вона перекинулася на всю остальну і... територію України. Де ви зараз употребляєте такі слова. А, Я ж не договорила, власне. Мова йшла про те, щоб розділити поняття сепаратистів і мирних громадян. Власне, це, що я хотіла сказати. Щоб адекватно вживати, ну про це говорить зараз дуже багато. А, щоб адекватно і відповідно до конкретних людей вживати адекватний термін. А, давайте ще продовжимо а, говорити в цьому контексті. Кандидат у президенти України Сергій Тіїпко погодиться з результатами вилучення. А за его словами, Украине сейчас швидше лучше потребуем чи Что у партії районе в результат выборов та легитиме президента. Моя личная точка зрения, как политика, как человека и как избирателя, что этого президента назначили? Его не выбирала, ребята, его не выбирала вся Украина. Ну какая прозрачность, ребята, если у нас толпы бегают с оружием по территории всей Украины, о чем вы говорите? Где, где на самом деле наши э, так называемые наблюдатели? Ну, давайте, давайте сейчас вспоминать хоть какие-то точечные э, сообщения, которые не пропускают в эфир, да, их всячески скрывают, о том, что там нашли пачку э, чистых бюллетеней, откуда они взялись, непонятно. Здесь никого не было на участке, там не смогли обеспечить э, безопасность людей и так далее. В условиях. Гражданской войны в Украине обеспечить равное, прежде всего, участие было невозможно, посчитать адекватно результат было невозможно. И давайте вспомним последнее, очень важное, Центральная избирательная комиссия, так называемая хакерская атака на базу данных. Вам не кажется, что э, заявление Центр, Центральной избирательной комиссии о том, что они так быстро восстановились, э, есть на самом деле неправда. У меня возникают сомнения, я не доверяю этой информации. То, еще, то есть, если -то есть хакерская будет. атака, восстановить за сутки базы данных, в которых, извините, порылись профессионалы, ну. Я сомневаюсь в том, что на самом деле Центральная избирательная комиссия на нынешний момент смогла и восстановила до, без вмешательств и при подчистке материалов своих, которые у них были, до того уровня, который у них был до хакерской атаки. Давай, Все это вопросы, которые себе на самом деле человек, способный к анализу, будет задавать постоянно. Поэтому у меня уверенность, что человек, политик, который победил на этих президентских выборах, скорее всего, будет временным, скорее всего, будет переходным и, скорее всего, не добудет пять лет на свои должности. Вот как раз за попередними данными кандидаты на президентскую посаду от партии регионов програли в всех областях Украины, ну, если суммарно, где были полноценные выборы, в том числе и на Сходе и Пивдне. Как вы считаете, в чем причина? такой недачи в базовых регионах самое... В том, а, что в не было равных возможностей при участии вы в выборных мать? кампаниях. Послушайте, вы такое ощущение, что свалились вообще с другой планеты и не жили в Украине последние полгода. Хотелось бы вашу думку по а, Моя мысль такая, что когда вы выходите с эфира украинского телеканала, а вас обливают зеленкой, обсыпают мукой и бьют в самом начале выборной кампании, но ну, это, наверное, предостережение на всю выборную кампанию и наверное, попытка угрожать, терроризировать того или иного кандидата, попытаться сделать все, чтобы на публику он не выходил, чтобы он дальше своей э, офисной команды не вылазил и так далее. То же самое делали в отношении других кандидатов. У нас эта выборная кампания отличилась тем, что несколько кандидатов еще до того как закончились выборы снялись с гонки. Некоторые из них объяснили это физическими угрозами, угрозами физической расправы и так далее. Ребята, у нас офисы партийные горят, у нас людей э, убивают он, возле палаток, как да, это было возле, в Днепропетровске, когда на одного из наших э, агитаторов напали, он получил ножевое ранение, слава богу, его вовремя довезли до больницы и человеку сохранили жизнь. Если вы считаете, что это нормальная, демократическая выборная кампания, то я с вами соглашусь. Я как-то несколько ее по-иному представляю. В основном мне бы вашу думку Аджа свои высловления, ну, напевно, будут мои не так цикавые, как ваши, оскільки, ну, я, на жаль... Что вы? Каждая, точка зрения на самом деле Тогда давайте продолжим. Хочется все ж таки вас почути. В данном случае у Верховную Раду уже поданий законопроект Олега Ляшка про заборону партии регионов. В Раде может выстачить на него голосов? Ну, это вам еще один из аргументов в пользу того, что я вам сказала. Сначала мы запретим коммунистическую партию, потом мы запретим партию регионов, и у нас в итоге образуется Советский Союз номер два. Будет только одна коммунистическая партия, то есть которая может называться партия Порошенко, партия Порошенко и Кличка, Батькивщина-2, я не знаю, там, восстановим НУНС и так далее. И все, и больше не будет никакой конкуренции, больше не будет никакого баланса, и больше не будет никакой иной точки зрения. Будет только сплошной мейнстрим, то, что будет продуцировать правящая команда. Это уже происходит. Даже по деятельности парламентского комитета по вопросам свободы слова и информации, я чувствую, что за последний месяц мы не рассмотрели ни одной жалобы от журналистов. А это значит, что и большинство в парламентском комитете, которое принадлежит парламентскому большинству на нынешний момент, прикрывает власть в попытках закрыть рот любому журналисту, который рассказывает о двух точках зрения и показывает две точки зрения, а не одну, любому средству массовой информации, которое не пляшет под дуду власти, также закрыть рот. Буквально дуже коротка відповідь, якщо можна так. Ні, Рената Хметовні нещодавно зробив чітку заяву по ситуації в Донбасі, висловив своє ставлення до народних республік. Партія регіонів може визначитися зі своїм остаточним ставленням до цієї ситуації. Буквально 10 секунд. А, Ренат Ахметов является членом нашей команды. Он а, сопартиец в том числе и мне. И вы знаете, когда ему задают я вопрос по поводу... Не час ну, я, вы понимаете, вы ставите меня в условия довольно глупой ситуации. Не существует только да и нет. Может быть, еще и третий вариант. Что касается ситуации на востоке, если люди недовольны, услышьте их. Дякую, пані Олено, за відповідь. Чути одне одного – це те, що важливо сьогодні кожному. Далі ми зустрічаємо Олену Кірик і повертаємося до розмови.